Są dwa powody, dla których bardzo mi zależało na tym, żeby to spotkanie doszło do skutku i żebyśmy mogli porozmawiać z Wiktorem. Pierwszy powód to jest najnowsza książka Wiktora, która ukazała się na naszym rynku, Akimudy. Drugi powód to jest taki, zresztą logicznie, bardzo logicznie i wewnętrznie powiązany, co spróbuję potem jeszcze wykazać, powiązany właśnie z książką Akimudy, to jest wszystko to, co dzieje się dzisiaj w Rosji i co budzi nasz niepokój. Będę starał się mówić jak najkrócej, żeby jak najwięcej i jak najdłużej mógł mówić Wiktor. Mam do ciebie pytanie. Pierwsza rzecz, to co dotyczy książki. Uważam tą książkę za jedną z najciekawszych, jedną z najfajniejszych w twoim dorobku. Książkę, która sprawia wrażenie no, czegoś tak niesamowicie absurdalnego, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. A jednocześnie jest to książka, dotrzewi do tak głęboko prawdziwa. To, co uderzyło mnie jeszcze jedno, kiedy czytałem tą książkę, być może poza dobrym Stalinem, jest to książka, w której ja znalazłem mnóstwo, nie wiem, czy jest to uzasadnione, czy nie, czy mam rację, czy nie, ale mnóstwo wątków autobiograficznych. Wiktor, powiedz mi, co sądzisz? Dzień dobry, dobry wieczór. Przyjechałem z Moskwy. Moskwy u nas takie upałe, koszmarne, 33 stopnie. To nie jest zimna wojna, to jest taki wojna upału u nas. A no co ja myślę o mojej książce? Teraz kiedyś Lwa Tolstowa zapytali, co on myśli o войне и мире. Он powiedział, że nic nie myśli, że trzeba je to przeczytać jeszcze raz, żeby coś pomyśleć. No, naprawdę to jest trudne pytanie, bo jeżeli można jakoś tak skrócić odpowiedź, co to jest za książka, to nie warto było pisać. To jest książka o, oczywiście, о том, как я вижу свой край. То есть край мертвых людей, ображенных мертвых людей. Три миллиона было забито, репрессии сталиновские, пусть не железо похованы, были выполнены тестаменты. Да? Ну и край таких ображенных людей, мертвых, и власть для этой книжки, робящей революции мертвых. Они выходят с цементажей, и оказывается, что разница вартости между людьми, которые живут, и те, которые смерли, не такая дуже. И то есть шок. Бо мы мышляли, что же в прошлости они были такие фантастичные, а они такая черная сотня там в числовке была, они фантастичные люди. Ну и нужно, очевидно, это же что милые люди, ну и у нас тоже что террас, тоже что мультур, который не знаю. Еще, да. Ну и книжка вот автобиографичная, очевидно, понимаешь, мои родители отец 3 года тому смал, матка 2 года, и для меня это очевидно вещи, которые треба было якось примыслить, и в каком сенсе то, что есть продолжение доброго Сталина, в каком сенсе есть то, которое связано с тем, чего не писала моя мама, которая очень хорошо писала и которая, может, не дала то возможность тоже писать. Трохи есть о Польске тоже, трохи. Первый день, когда я ездил в Варшаве, бо я сейчас не дуже мою по-польски, в Москве был
ты выехала, моя первая жена чеченская, сейчас мешкала в Эльку, мятым, то власти первый день не припрашиваем за мой язык, а с другой стороны, ежели я то есть у меня это поешь мне. А мы знакомимся. Я хочу поведать, что мам дуже мощные контакты с посылом. По мой сын есть поляком, Олег, он мам паспорт польский, моя внучка Каща сейчас есть в Польше. Моя первая жена, не знаю, для чего, но добрые стосунки со мной. Это власть и халам тут и разговаривал с ним, она тоже сейчас Эльку. Тут есть мой барды, милый приятель, мы были 10 дней тому по надам в Киеве, и чтобы поверить, что разница поглядов политичных, литератских, зеро помимо нами. То есть пани Магдалина, то ли, которая написала аж целый докторат о мне, то только еще в Израиле еще написал одну пани. Виктор, если можно, я byłem так przyjęty i zestresowany wprowadzeniem, otwarciem, że właściwie zapomniałem drugiej części pytania i stąd to moje pierwsze pytanie wyglądało takie dosyć dziwaczne. Pozwolisz, że tą drugą część dokończę. To znaczy, porównuję sobie twoją książkę Akimudy z inną książką, którą, jak sam wiesz, bardzo wysoko ceniłem, czyli Encyklopedia Duszy Rosyjskiej. I jeśli Encyklopedia Duszy Rosyjskiej była dla mnie czymś w rodzaju zapisem stanu świadomości, zapisem sposobu myślenia, nie tej Rosji z końca lat 90. nie to Akimudy są dla mnie czymś podobnym, tylko że dotyczą jakby stanu świadomości Rosjan no, na koniec pierwszej dekady, na koniec pierwszej dekady XXI wieku. Jest jeszcze jedna taka dziwna rzecz. Moje takie wrażenie, refleksja, ta książka, to znaczy Encyklopedia Duszy Rosyjskiej z lat 90. ona była, jeśli można w ten sposób powiedzieć, bardziej sowiecka. W cudzysłowie sowiecka. I ona była dla mnie, nie wiem dlaczego, o wiele bardziej zrozumiała. Natomiast Akimudy cofają się jakby jeszcze bardziej wstecz. Jeszcze bardziej do przeszłości. Do jakichś archetypów, których w gruncie rzeczy ja nie bardzo kupuję, nie bardzo rozumiem. Акимуды в этом смысле то есть такой самый кап, бо когда что-то напишешь книжку, которая есть суммой так это разных книжек написанных перед тем, то не значит, что не буду писал, а когда что-то было якось так аккумулировать так, все то, что есть написано. Микрофон, будет лучше. Лучше, да. Ну, завжди польський мікрофон ліпше від російського. Ні, це не скінський. Я хочу повідати, що я теж хочу... Це найгрубша книжка. Очевидно, це ж книжка милості. Я завжди, коли пишу милості, то трохи там, очевидно, є порнографія, але тієї книжки не так дуже. Магдалена то пережила, это мои порнографичные книжки и нить, все есть окей. Ну, а то это не есть такая порнографичная. А то и мелочи, то есть две сестры, не три, я хочу повод, а две, они мои разные погляды и разные вартости. То есть сестра, которая одна есть, как мало вартости, не венцы европейские, Катя. И есть друга, которому такие вартости бардзо архаичные, российские, Елизавета. Ну и для меня это было чекаво, как такие фазет зупелно метафизичный, как амбассадор Акимуды. Что есть Акимуды? Акимуды есть край, который не яснее. И этот край
отвера свою амбассаду в Москве. Край, который не... И край очень такой, очень милый для России. Они, те люди, которые люди с амбассады, хотели сделать очень милых, приятных вещей для России. Але Россия, наперв, не разумеет, что то есть, то всё. А позже разумеет, что они сами какими-то неприятными людьми. И я в конце декларую войны против Акимудов, которые войны против пальцев, которые не сняли. И самолеты военные летом бомбардируют Акимуды, которых нет, и позже такая победа российского большинства. А в каком смысле то есть пародия на оккупацию Крыма, только Крым был поздний, а книжка была написана до Крыма и до конфликта украинского. Пишешь, что есть такой неприятный человек, который часом может написать такие вещи, которые поздние придут. Лепее писать такие книжки легковаженцы. А когда ты что-то напишешь такого страшного, а поздний то придет, и не вижу, что с этим делать. И вам что надо? Виктор, да, пан Марат, да. А с другой стороны, что значит другие? Вот я имел операции такие, никогда не перш. Я завше был, как Адам, здоровый человек и пил добже. А имел операцию в лютом и. И треба поведеть, что те сны, которые мяли позднее, те контакты со смертью, то были очень чекавы. Я напишу, хиба там не повесть новая. Чи то есть книжка так комедийная, то трудно поведеть. Але в каждом разе, то есть такой контакт физичный с тем, чего на правде не існее, со смертью. Але то не бачиш, не в этом сне смешного человека. Але если можно. Бендом. А я прочитал интернет, бо то есть дивно, наша жизнь культуральная Москва, в Москве и жизнь политическая, сейчас сон запевно две разные вещи, бо жизнь культуральная есть на правду добра, на правду. И сейчас влада не любит ее, але еще не замыка. И они меня запросили, я там на листе черном телевизоре российский сейчас, я не могу выступать, але в театре то идет российская песня, фантастично, и фантастично, направда, сделано у Кирилла Серебренникова, наш наилепший театр. И сейчас они запросили меня сделать преступление и наказание Достоевского. И я написал им доктора Достоевским, и аж тыли с ядом того Достоевского, уже позднее не могу читать. А сейчас треба было читать, бо треба пенянцы разорвать, бо я подписал им лист прочивку Путину два месяца тема, и мой программ радиовый был замкнутый, позднее телевизийный, но треба пенянцы робить. И я прочитал им преступление и наказание, и могу вам поверить, что на правду не злописаешь. На правду был зеленый. Был бы зеленый, да. А если можно все обратить, чем я это Аким? Если можно все обратить. О, нет, почему я не накрыт. Jeśli można, chciałem wrócić do Akimudów. Akimudy chciały nie tylko tego, żeby Rosja była szczęśliwa. Akimudy chciały też, żeby przywrócić Rosję pozycję supermocarstwa. Tak przynajmniej wyczytałem. Ale chciałem wrócić też do tego... Co jest cześć dla Rosji? Zrobić się mocarstwem, zrobić się samodzierżawiem, zrobić się imperium i mieć prawdziwą, dużą, czarną sotnię. To jest cześć. Czyli sam odpowiedziałeś na moje następne pytanie, które chciałem ci zadać, czyli właśnie
czyli właśnie ten proroczy charakter książki, którą pisałeś na długo, zanim doszło do Krymu. Ale w związku z tym chciałem Ciebie też, Wiktor, zapytać i może spróbujesz mi nam wytłumaczyć, o co właściwie chodzi, co się właściwie w Rosji dzieje. Kiedy czytam teraz to, co publikują rosyjskie gazety, i to nawet poważne gazety, to mam wrażenie, że to jest jakiś amok. To jest jakiś amok. Rosjanie ludzie wypisują rzeczy, jakich po nich nigdy bym się nie spodziewał. Nie wiem, w Izwiestiach jest jakiś niesamowity tekst, jak to trzeba stawiać pomniki Murawiewowi, Wieszakielowi, dlatego, bo on tak naprawdę jest bohaterem narodowym teraz Rosji, bo obronił prawosławie. Dalej, inny przykład to jest Irina Hakamada, prawda? Znasz ją. Słuchaj, no jeżeli ją widzę na spotkaniu, słuchaj, u Putina, jeżeli widzę ją na spotkaniu, na rozmowie z narodem, z Putinem, i... Słucham? Ja to już spraciłam, co Hakamada? Ja ją widziałem, ona występowała na tym spotkaniu Putina z narodem, na którym właściwie była jeszcze bardziej zdecydowana, jeszcze bardziej patriotyczna, jeszcze bardziej, że tak powiem, pobudzona, aniżeli Putin. I w tym duchu się wypowiadała. W każdym razie, inny przykład, pan Adam na pewno zna, Timofiej Bordaczow, człowiek, który kiedyś w Centrum Carnegie zajmował się sprawami Europy i tak dalej. No mówi zupełnie horrendalne rzeczy. Wracając. To, co jest teraz niebezpieczne, to jest to i to, co, że tak powiem, co, na co zwracam uwagę, to, że Rosja ponownie zaczyna siebie definiować w zupełnie inny sposób, zaczyna określać siebie w opozycji do reszty świata. I już nie chodzi tylko i wyłącznie o geopolitykę, ale o wybór zupełnie innej ideologii. Ideologii, która jest, jak mówię, no to jest budowane w opozycji do reszty świata, w opozycji do Zachodu. I jest to sposób myślenia, jest to pewien stan umysłu. Potwierdzają to badania socjologiczne. Dosłownie sprzed tygodnia, sprzed 10 dni, badania robione przez Centrum Lewady. 83% Rosjan popiera Putina, całkowicie go akceptuje, to, co teraz robi, jest to jego historyczny, rekordowy wynik. Tych, którzy go krytykują, jest tylko 16%. 1% nie ma zdania. Inne badania, robione z kolei przez inny ośrodek badań socjologicznych, stwierdza, że ponad 42% Rosjan marzy o tym, żeby Rosji przywrócić status supermocarstwa. I tylko 15% zgadza się na to, żeby zaakceptować pozycję Rosji jako lidera na obszarze, przywódcę na obszarze postsowieckim. Mam do Ciebie pytanie, czy to jest nowa idea rosyjska i na jak długo? W Europie i w Stanach władza miała za duży kredyt zaufania do Putina. I trzeba powiedzieć, że to było nie bardzo jakoś tak zrozumiane. Może po rosyjsku będziesz mówił, jeżeli to przecież wszyscy tu rozumieją. Правда? Правда. Ну, просто быстрее будет. Ну, так а чё ж так делать? Хорошо. Будет легче. Ну, и так не тяжело, всё нормально. Просто язык ржавеет. Вот это как велосипедной цепи. Она должна всё время крутиться. Вот. В общем, есть несколько моментов, которые требуется тут прояснить. Запад дал слишком большой кредит доверия Путину. И поэтому, когда сейчас удивляется, то удивляйтесь в
самим себе, которые попали под эту магию кредита, доверия. Собственно, в 2000 году, когда он пришел к власти, еще молодой, такой неухоженный, и я его видел тогда в Кремле, он был похож на капитана дорожной милиции, такой мешковатый, одна нога прямая была, другая кривая. И, в общем, я думал, что он ненадолго, но тут он меня перехитрил. Но надо сказать, что тогда, в 2000 году, 4 июля, праздновали американцы свой праздник независимости, и чиновники, которые все время, все 90-е годы ели хот-дог в американском посольстве, пили пиво и так далее, побежали к Путину говорить: пойдем с нами. А он посмотрел на них так и сказал: это не наш праздник. Вот. И мы знали это еще в 2000 году, и, в общем, мы знали, какой праздник. А потом он пришел, вы знаете, в клуб КГБ и сказал, что выполнена важная задача, поставленная задача взятия власти органами КГБ выполнена. И мы тоже это услышали, да? А здесь и Меркель, и уж тем более Берлускони, и многие другие выдавали такой большой кредит доверия. Они думали, что просто, знаете, это как сахар, который растает в воде. Вот растает и превратится в такой сиропчик. Ну вот, это первая была ошибка. Вторая ошибка заключается в том, что у России культура европейская, реальная европейская культура, которая, с одной стороны, взяла много у Европы, и с другой стороны, дала много Европы. Но на самом деле народная идеология, она совершенно не европейская. И надо сказать, что архаические ценности России – это те ценности, которые Европа разделяла много веков назад. И сейчас они совершенно другие у Европы. И когда Керри возмутился по поводу Крыма, сказал: так не поступают в 21 веке, он сделал ошибку, потому что Россия живет и в 21 веке сегодня, и в 17, и в 18, и в 19, и в 20. То есть, в общем, она по-другому видит время, она переживает по-другому время. По-русски у меня лучше получается, правда? Ну да, но все-таки я русский писатель. Вот. И надо сказать, что вот это переживание времени, это тоже часть конфликта. Тоже часть конфликта. Археологические ценности, которые существуют сейчас в народе, они где-то соединяются с теми ценностями, которые преследует власть. Произошло объединение. Раньше власть конфузилась, говорила, что мы не слишком европейские. А сейчас они сказали: да мы не хотим быть европейскими. Почему это произошло? Почему Путин так резко поменял свой план действия? Потому что в 2011-2012 году, как вам прекрасно известно, произошли очень сильные, а для России вообще просто невероятно сильные антиправительственные, можно сказать, в общем, восстание. Ну да, не стреляли, но, в общем, лозунги были как оплеухи, как пощечины. И один из лозунгов, я был на проспекте Сахарова, когда была самая большая демонстрация, должен был выступать Володя Рыжков, митинг, но тогда, когда я собрался выступать, фашисты полезли на трибуну, митинг закрыли. Но я вам хочу сказать, что я видел Москву, у меня просто слезы были на глазах. 100 тысяч человек были похожи на парижскую молодежь 68-го года. Я понял, Европа к нам пришла. Но что они кричали? Они кричали: Путин, лыжи, Магадан. То есть понятно, что да, Путин, лыжи, Магадан. А Путин рядом сидел, он сидел в Кремле, недалеко, там было несколько километров. И он очень внимательно это выслушал. И он внимательно выслушал и то, что европейские друзья его, командиры европейской политики, все пришли в восторг от этого движения, которое посылало Путина фактически в тюрьму. И тогда он сказал, а он очень обидчивый человек, мы знаем, не только потому, что он маленького роста, как Наполеон, а просто у него такой характер обидчивый. Все это знают.
И он обиделся и сказал, так они меня предали, и Меркель, и все остальные меня предали. А они говорили, что мы друзья, а они поддерживают движение, которое хочет меня посадить в тюрьму, если не хуже. Понимаете, то есть у него сместилось это сознание. У него сместилось это сознание, и он почувствовал себя преданным. Его предали. И он стал видеть этих людей уже в совсем другом свете. И это касалось и поляков тоже. Хотя конфликт с поляками продолжался практически в течение всего его срока, но он был все-таки маленький конфликт. А тут и поляки, а тут пришла Украина. А здесь, когда он стал переориентироваться, он подумал о том, что нужно делать великую Россию. Что тема, в общем, достаточно традиционная в России, не он придумал. Эту тему Великой России делали каждый второй царь. Один делал Великую Россию, другой притягивал ее к Европе. Один Великую, Николай I Великую, Александр II притягивал к Европе, хотя вот поэтому поступил отвратительно. Александр III опять Великую, Николай II вообще не понятно, что делал, но в общем Великую не делал. Ну вот, вы понимаете, и так дальше. И я хочу сказать, что Путин просто взял эту тему русской истории и стал ее развивать. Да, и надо сказать, достаточно последовательно, и нашел желающих эту тему услышать. И они возникли, естественно, не только среди силовиков, КГБ, которого сейчас называют ФСБ. И он нашел среди народа, а те сказали, отлично, это вообще великая Россия, это нам подходит.